Значение грибов в природе и жизни человека. Значение в природе. Основное значение для природы – это разложение органических веществ до неорганических соединений. Помимо этого, можно выделить такие функции представителей данного царства. Плесневые виды, живущие в почве, принимают участие в почвообразовании. Микориза положительно влияет на развитие самого растения. Шляпочные грибы, а именно их плодовое тело, употребляют в пищу многие птицы, звери, насекомые и моллюски. Микориза – это соединение грибного мицелия и корня дерева. Некоторые нити грибницы так плотно переплетаются с корнем растения, что могут проникать внутрь него. При таком соединении дерево делится питательными веществами, а грибной организм отдает воду и минеральные соли. Значение для человека. Основное значение грибов в жизни человека – это употребление их в пищу. В мире существует более 100 видов съедобных видов, из них около 40 употребляется в пищу. Этот продукт очень богат на питательные вещества, однако за счет хитиновой оболочки полностью не усваивается человеческим организмом. Вешенки и шампиньоны человек научился выращивать искусственно в специально оборудованных помещениях. Некоторые плесневые виды используются для получения антибиотиков. Существуют и другие лекарственные грибы, которые могут бороться и с образованиями злокачественных опухолей. Для приготовления хлебобулочных изделий используют дрожжи. Помимо этого, дрожжи используют в виноделии для приготовления пива, спиртных напитков. Плесневые виды используют для приготовления сыров, кефиров. Что мы узнали? Грибы имеют большое значение и в природе, и для человека. С их помощью происходит круговорот веществ в окружающей среде. Некоторые виды употребляются в пищу. Из некоторых грибов изготавливают лекарственные препараты, пекут хлеб, готовят спиртные напитки, закваски. Однако следует помнить, что среди них есть ядовитые виды, которые опасны для жизни и здоровья человека.